Мойка подстольного монтажа тоже, опять же, вопрос практичности. Мойка из акрилового камня, да, она будет смотреться как литая со столешницей, но акрил материал, который слегка царапается, то есть и в мойке у нас всегда лежит посуда, которой мы перебираем, да, там вилки, тарелки, кастрюли. Вот. И со временем моечка будет, скорее всего, зацарапанная, поэтому более практичным вариантом это будет мойка какая-то из камня, там, например, гранитная, мраморная, кварцевая, либо мойка из нержавейки, вообще, в принципе, самый неубиваемый вариант. Вот как раз здесь на кухне у нас мойка из нержавеющей стали.